Если за окном мороз и вьюга, если грусть, печаль тебя прижмет, заведи собаку, лучше друга не найти, кто любит нас и ждет. Пусть ты бедный, робкий или пьяный, пусть ты некрасив или дурак, все найдут в тебе легко изъяны, кроме наших преданных собак. Не важны им внешности, доходы, рост, размер, машина, статус, счет. Лучший друг, пусть он любой породы, любит тебя искренне и ждет. Для собаки ты один навеки, лучше нет тебя и нет главней. Но они не могут человека научить любить других людей. Хорошего дня, друзья! Всех благ!